Спасибо. Елочки, какие симпатичные. Валим боком. А вот там, где не натоптано, легче всего ехать на самом деле. Просто едешь. Ох ты, здесь бордюр. Спрятался в снегу бордюр. Будем знать, что он здесь есть. А вот его видно, он темненький такой. Реальный фрирайд. Еще никто не ездил первым следом. Лишь бы не обрызгали автолюбители. Ой-ой-ой, не нравится мне это место.
Спустимся ножками. Не на моих дорожных колесах. Экспериментировать. Уху! Цивилизация. Easy come, easy go. Приближаемся к гениальному изобретению. Это вот пердушка, автобусная полоса. Можно ездить на велике. Это прям кайф. Это кайф. Проще самому торопить. Не так колбасит. О, рельсицы. Оп. Оп. Нет, это слишком высоко. Заднее колесо проскальзывает на снегу. Не дает ехать. Итак, мы в седле. Опять рельсы. Ну-ка, давай сами. Раз. Бесполезно. Очень неудобное расстояние между рельсами. Валим боком. Самое опасное — это повороты. По прямой очень легко едется, не скользко, но у меня резина еще узкая, дорожная, что не дает хорошего сцепления на льдистых участках. А в остальном терпимо, можно. Вот двухколесная женщина. О, хорошо, что я в каске. Сейчас прям льдинка прям на каску упала. Вот, катайтесь в шлеме. Вот любимая, единственная станция переливания крови в городе Хабаровске. Раз в 2 месяца, как по расписанию. Сравнительно свежий трамвайчик у нас вот тут катится, но нам пока в другую сторону. Трамвайчики оставляем в боку. Мы сейчас вон в ту горочку закатимся, спустимся на бульварчик, посмотрим, как там. И кружочек домой сегодня на вяленькой скорости. Самое нудное в городе — это светофоры, конечно. Ну, потому что капец. Едешь, идешь, опять идешь, опять едешь, опять идешь, ждешь, стоишь, не крутишь. Отстой.
Дьявол смеется над нами. Да я теперь хватит ли световых лет? Итак, как испортить офигительный вид на Амур, если вы коррупционер из Хабаровска? Очень просто нужно разрешить строить всякую херню там, где ее строить, по всем логически, моральным и культурологически, эстетическим ценностям строить нельзя. Сейчас я вам покажу эту дичь. Ого, какой скользкий мрамор. Он просто хуже льда. Какое, видите, отвратительное покрытие зимой. Давайте построим, чего бы нет. Пускай люди падают, не жалко. Храм один, людей много. Итак, вот он, это фуфло. Здесь был шикарный вид на Затон, на Абровскомол. А теперь вот эти 3 уродских пупыря все это загораживают. Зачем? Ну как, у кого-то машина позапрошлогодняя, надо менять. Вот они, эти уродства, выкидыши. Вон еще один справа. Зачем все это нужно? Да никому, конечно, из людей не нужно. Они бы с удовольствием отказались. Кто бы их спрашивал. И этот референдум, кого надо референдум. Ну, короче, стыд и позор. А виды красивые, вон даже Хихцер видно. Видно, самолетик идет на посадочку. Красота. Хорошее местечко. Ну, испоганят, испоганят. Это же все ради машины. Мемориальчик. Так, тут мы, наверное, нигде не съедем. Тут везде лесенки и ступеньки. Мы направо поедем. Там есть тропинка. Иха! Сейчас будем скрипеть противно. Вот так примерно. Даже как будто бы велодорожка. И она закончилась. А, это велоспуск. Такой велоспуск для велосипедистов. А я и не догадался. Позвольте проскочить. Спасибо. Слева. Парадоксально, но тут нужен передний тормоз, чтобы не вилять заблокированной попой. Плавненько. Я сегодня, в принципе, вяло еду, чтобы спину не забросать. У меня крыльев нет.
Ну как, у меня-то есть, велосипеда нет. Хватит ли световых лет, чтобы опять долететь от тебя до меня? Вот-вот апрель. Ну вот, можно попу прижать и погреть. Такая погодка прям по грани. Вроде и не холодно, но и не жарко же. Параллельно. Речь вокзала обещают нам перестроить. Непонятно, что из этого получится. Возможно, получится речь вокзал в другом месте. А это отдадут под какую-нибудь рекреацию. Неясно. Ведутся ожесточенные градостроительные споры, как у грибов. Знаменитая набережная с видом на 5000-ную купюру не меньше. Чуть-чуть посох. Еще не тронулся пока. Черным письмом в приоткрытую дверь худшую из новостей. Плащ вместе с ней. Велодороженька. А новой весной будет выпит быстрее, чем макала в стакане так дьявол смеется над нами. Дьявол смеется над нами. Ветерочек. Вот-вот апрель. Да я теперь хватит ли световых лет, чтобы опять долететь от тебя до меня?